Добрый день, дорогие друзья! В прямом эфире программа «Якутск сегодня». Мы выходим в прямом эфире одновременно и на радио, и на телевидении на канале НВК «Сахам». В студии режиссеры Мария Новгородова, Михаил Эверстов, у микрофона Любовь Петрова. Проблема трудоустройства людей с инвалидностью, с ограничениями по здоровью – одна из сложных социальных проблем. Самостоятельно людям с ограниченными возможностями здоровья сложно устроиться на работу. И тут на помощь приходит государство. О проблемах трудоустройства инвалидов и сегодня поговорим в прямом эфире. И я представляю гостей студии. Руководитель управления занятости населения городских округов Мария Трофимовна Слепцова. Здравствуйте, Мария Трофимовна. Добрый день. Начальник отдела профобучения управления Екатерина Анатольевна Федорова. Здравствуйте, Екатерина Анатольевна. И Ивана Дмитриевна Аргунова, начальник отдела по работе с работодателями. Добрый день. Здравствуйте. Дорогие друзья, мы в прямом эфире. Наши телефоны 32 00 66, 32 11 66. Во время нашего прямого эфира вы можете присоединиться к нашему разговору и задать интересующие вас вопросы гостям нашей студии. Мария Трофимовна, естественно, мы с вас начнем. Сколько людей с инвалидностью хотят трудоустроиться и обращаются в ваш центр занятости? Вообще, если так взять, хотелось бы с статистики начать. По данным Пенсионного фонда в городе Якутске, 20 сентября текущего года, у нас в городе Якутске вообще насчитывалось 14 851 инвалид, и из них 6202 – это те люди трудоспособного возраста и работали в это время, то есть были заняты трудовой деятельностью 29,8%, то есть это 1851 инвалид. Почти 30%, да? Да, почти 30%. И к нам обратились в поиске работы 228. Это за 9 месяцев показатели. Здесь 96 человек – это молодежь. Это, то есть, от 16 до 35 лет, либо это 42%. Если взять по группам инвалидности, то в основном к нам обращается третьей группой инвалидности, те, которые люди могут работать на полный рабочий день и так далее, с общими заболеваниями. Поэтому здесь их больше, 71%. Далее, идут это со второй группой инвалидности, и 5% всего составляет это с первой группой инвалидности. 21% это со второй группой, и 5% это получается у нас инвалиды первой группы. Это всего их 11 человек. Здесь также надо сказать о том, что когда вообще любой гражданин, который ищет на сегодня работу, с этого года, с начала этого года, подает свое заявление дистанционно. То есть через интернет, через единую цифровую платформу «Работа в России», только должен иметь он учетную запись в государственных услугах. То есть через госуслуги, логин и пароль в обязательном порядке. То есть, заходит «Работа в России» на сайт и смотрит 2 заявления. Там есть 2 типа обращения. Содействие в поиске подходящая работа в любой регион без выплаты пособия по безработице. И есть второй тип обращения – это содействие в поиске работы с выплатой пособия по безработице. Кто может подать как раз на выплату пособия по безработице? Это те граждане, которые имеют прописку. Допустим, если он ищет работу в городе Якутске, то он должен проживать в городе Якутск, иметь прописку в городе Якутске, он должен быть не занятым, то есть и искать работу. Это основные его требования для получения, в том числе и пособия по безработице. В случае, если центр занятости не предоставит ему работу, он получает пособие. Да. И здесь он выбирает данный тип обращения. Когда он заходит, в первую очередь он должен составить свое резюме. Это с этого года это обязательное условие. Далее он должен потом составить также свое заявление, и к этому заявлению, в поиске работы он должен прикрепить это заявление.
отмодерированное, то есть, значит, когда он составляет резюме, к нам направляет, мы модерируем его, и в личном кабинете его приходит о том, что модерация прошла, и потом данный гражданин начинает делать свое заявление на поиск работы. Ну, модерирование, это значит, вы исправляете ошибки, да? Да. Подсказываете, как правильно составить. Могут там, значит, вот не могут пройти, допустим, модерации такие резюме, допустим, многие пишут «любая работа». То есть, да, они обязательно должны указать, какую работу они ищут. То есть, если я повар, да, и профессия у меня повара, то хочу устроиться поваром, я так и пишу. Значит, вот ищу работу повара. Повар, профессию имею повара, и дальше, значит, вот заполняю, да. Если я напишу, допустим, работал грузчиком, да, а потом, значит, вот и пишу «любая работа», тогда, значит, модерацию не пройдет. То есть, он должен обозначить грузчик, там, рабочий и так далее. То есть тогда модерацию проходит. Многие об этом не знают, и модерация резюме не проходит. Потом, значит, вот когда уже заявление он отправить, мы ему сразу же перечень вакансий направляем. И в течение 3 дней он должен, данный перечень, он должен посмотреть в личном кабинете, да, и по привлекательности от наиболее к наименее должен расставить эти вакансии. То есть мне приходит, к примеру, я вот ищу повара, да, и заработной платой, к примеру, 45 тысяч, потом 40 тысяч и 38 тысяч. Ну, это работа в городе Якутске, в Мархе и, допустим, в Хатасах, да. Я расставляю, допустим, если я проживаю в городе Якутске, сперва, значит, выбираю город Якутск, потом Марха и, допустим, Хатасы, да. И потом, значит, вот приходят уже вакансии, то есть это будет как направление на работу, он должен выбрать вот, то есть те, которые отслеживаются сотрудником службы занятости, в течение 3 дней он должен пройти собеседование у данных работодателей. Это тоже обязательно. Если они не пройдут, это как будет отказ от подходящей работы. Потом, если гражданин, если не трудоустроится, то мы уже его приглашаем на признание безработным с выплатой пособия. Это происходит, если он в течение 10 дней не устроился на работу, да, то не позднее 11 дня уже мы приглашаем его. Вот наш адрес Петра Алексеева, 19/3, и указывается дата, время, и вот по времени он приходит и уже на признание безработным. Если у гражданина, допустим, нет дома интернета, иногда так бывает, нет компьютера, да, нет телефона, нет доступа вообще, тогда он может также подойти к нам, вот в наш офис, вот офис «Моя работа» на Петра Алексеева, 19/3, и наши инспекторы, наши администраторы ему помогут подать свое заявление. Самое главное, он должен иметь при себе вот те документы, которые у него есть, да, чтобы это все завести, и иметь логин и пароль. Вот кроме, вот на признание, когда приходят, кроме паспорта, инвалиды также должны иметь при себе, но это не обязательное условие, да, мы должны, значит, также через медико-социальную экспертизу, если у него была вот индивидуальная программа реабилитации или абилитации инвалида, да, то мы просим, если нету в реестре, вот у многих есть, допустим, вот они в течение года, если проходят, тогда они поступают к нам. А если он проходил данную вот индивидуальную программу реабилитации уже давно, то к нам, естественно, этого нет, этой программы, да, поэтому он должен при себе иметь данную индивидуальную программу реабилитации или абилитации, на основании чего мы должны его трудоустроить. То есть там все прописано, и группа инвалидности, и на каких условиях, значит, вот труда он может работать, да, что мы должны ему предложить и так далее. И работодатель также, основываясь на только этот документ, может предложить, допустим, свои вот, ну, работу, место работы, и если специальное рабочее место, то должен создавать такую работу. Это то, что касается, вот, когда они к нам обращаются и могут вот стать на учет. К сожалению, значит, вот последние годы, да, у нас трудоустройство вот, граждан с инвалидностью, если сравнить с 2019 годом, после пандемии, да, у нас снижается. В прошлом году мы всего трудоустроили 56 человек, в этом году трудоустроили
66, да, по итогам 9 месяцев, хотя и есть повышение на 18%, но этого, конечно, недостаточно. Поэтому у нас очень много и по плану, да, и так далее, мы всегда, значит, вот обращаем внимание на трудоустройство инвалидов. Ну, трудоустройство инвалидов вообще там, наверное, очень много проблем, да? Вот с какими проблемами вы в основном сталкиваетесь? Какие проблемы? Здесь, конечно, проблемы это, во-первых, когда работодатели, вот они же диктуют на рынке труда, да, свои требования, кого они могут принять на работу. И сейчас здесь еще большая конкуренция. Да, на и рынке ссылаются на лишние затраты и в денежном отношении, да, значит, если у данного, допустим, гражданина с инвалидностью прописано в индивидуальной программе реабилитации инвалида обязательно и специально созданное рабочее место должно быть, он должен создать это рабочее место. То есть это затраты. Да? На это ссылается. Потом, значит, когда у вот инвалидов второй группы инвалидности, ну и даже у некоторых инвалидов третьей группы инвалидности, там прописано неполный рабочий день. Да? Здесь они опять-таки на чашу весов сразу же здоровый человек и инвалид, да, которому прописано, значит, неполный рабочий день. И здесь он говорит, да, я возьму этого гражданина, так как у него полный рабочий день, он может работать и так далее. И также ссылается на психологические особенности инвалида, да. И некоторые вот работодатели также говорят о том, что очень много и часто они уходят на больничные листы. Это тоже, значит, дает. И здесь, конечно, когда гражданин с инвалидностью в обязательном порядке, да, для получения даже этих бесплатных своих лекарств, да, он опять-таки отпрашивается у работодателя, идет для получения рецепта у врача, потом, значит, идет получить эти лекарства, проходит индивидуальные программы реабилитации, лечения и так далее. Это все, конечно же, работодатель на это внимание тоже вот рассматривается и так далее. И на сегодня, если вот посмотреть базу данных наших вакансий, да, то, к сожалению, у нас вот для инвалидов нет, допустим, таких работ, как с гибким графиком, дистанционные, удаленные работы, работа на дому, да, с неполным рабочим днем. Это все очень сложно для трудоустройства инвалидов. Да. Дорогие друзья, мы сейчас прервемся на рекламу, а через 2 минуты вернемся в студию и продолжим наш разговор. Не переключайтесь. Дорогие друзья, мы продолжаем наш прямой эфир в программе «Якутск сегодня». И тема нашего разговора – трудоустройство инвалидов. Мы находимся в прямом эфире. Наши телефоны 320066, 321166. Пожалуйста, можете позвонить и задать интересующие вас вопросы гостям студии во время прямого эфира. Мария Трофимовна, а вот какие требования законодательства по трудоустройству инвалидов? Ну, требования вот работодателям, да, это в основном это квотирование рабочих мест, да, то есть это ранее, если было это закреплено федеральным законом о социальной защите инвалидов, да, то сейчас закреплено уже нашим законом о занятости населения Российской Федерации, и здесь говорится о том, что каждый субъект Российской Федерации должен принимать сам закон о квотировании рабочих мест именно для инвалидов. Вот для работодателей с численностью более 100 да, человек, работников, они должны вот устанавливать квоту для инвалидов от 2 до 4%. Так, у нас телефонный звонок. Мы сейчас давайте прервемся, а потом продолжим. Алло? Алло. Здравствуйте. Здравствуйте, можно задать вопрос? Да, пожалуйста. Это Мария из города Якутска. Вот эти программы, они работают только для инвалидов или, допустим, для людей с ОВЗ? Программы только ли для инвалидов? Программы? Ага. Это имеет трудоустройство.
Вообще программа трудоустройства вообще для всех граждан. Но вот я сейчас остановлюсь как раз на тех программах, да, которые только для инвалидов. Да. Но это вот квотирование рабочих мест, допустим, для испытывающих трудностей, да, в том числе и инвалидов, и тех людей, которые, допустим, это несовершеннолетние, это освобожденные из мест лишения свободы, и родители, которые воспитывают более 2 детей. Да? Это данная программа. А все остальные вот государственные услуги содействия в поиске работы, то, что вот я сейчас вот рассказала, да, это для всех граждан, которые на сегодня ищут работу. Вот то, что они могут подать свое заявление в нашу службу занятости дистанционно через портал «Работа в России». Теперь любой может, да, это любой может. Работу может. Любой гражданин, да. Ага. Вот по законодательству, да, по квотированию рабочих мест, то, что вот говорим, да, здесь если работодатель имеет численность работников более 100, то им устанавливается квота от 2 до 4%. Это законом субъекта Российской Федерации. И у кого, значит, от 35 и до 100, если имеет работников, да, то устанавливается квота не более 3. Это указано законом. Далее, значит, ежемесячно вот на основании нашего закона о занятости, частью 3 25 статьи, работодатели обязаны, да, информировать службу занятости об условиях работы и подать свои вакансии в том числе и для инвалидов. А много ли вот работодателей вообще придерживаются этого закона о квотировании, используют, принимают на работу инвалидов? И вот у вас, как у Центра занятости, есть какие-то рычаги влияния на работодателей, которые нарушают этот закон? Да, есть. Да? Здесь хотелось бы, допустим, это у нас есть закон о квотировании рабочих мест для граждан, испытывающих трудности в поиске работы. Данный закон, он был принят в Республике Саха-Якутия 28 июня 2012 года. И он вступил в силу с 2013 года, но, естественно, значит, происходят изменения в этот закон, да, он не стоит вот с 2013 года на одном месте, и здесь у нас более 100 вот, подлежат 4%, да, и те, которые от 35 до 100, там 3% должны устанавливать квоту. Здесь у нас 1%, по-моему, да, значит, вот должны также трудоустроить. Но это вот по несовершеннолетним, по освобожденным и по родителям. А так, значит, инвалидов должны принимать 3%. 3%. Так, в этом году вообще, значит, у нас в городе Якутске подлежат 398, да, организаций, и из них вот, была установлена квота на 1398 человек, да, должны принимать, но из них приняли только 1147, если я не ошибаюсь, да, и здесь не выполняют квоту 32 организации на 66 рабочих мест, и некоторые организации у нас частично только выполняют, да, есть перевыполняющие. Здесь Иванна Дмитриевна, так как она занимается этим, она может дополнить. Вот действие данного законодательства распространяется в городе Якутске на 329 организаций, в которых установлено для трудоустройства инвалидов на 1398 рабочих мест, вот как Мария Трофимовна сказала. И у нас есть организации, которые полностью, частично выполняют квоту, наблюдаются в 38 организациях, где работает 220 инвалидов, при этом невыполнение у них составляет на 185 рабочих мест. Полностью не выполняют квоту 32 организации на 66 рабочих мест. И есть также организации, которые перевыполняют квоту. Это 62 организации, где при 301 заполненном квотном рабочем месте дополнительно трудоустроено еще 294 граждан с инвалидностью. А вот какие рычаги у вас влияния есть на тех, которые вот на эти 32 предприятия? Если, допустим,
эти предприятия у нас не выполняют квоту, да, то в соответствии с законом о занятости это уже вступило в силу вот с 1 сентября этого года. Да? Здесь говорится о том, что вот есть правила вообще вот принятия на работу и то есть правила о выполнении работодателями квоты на любое рабочее место. Да? Это было у нас утверждено постановлением правительства Российской Федерации от 14 марта этого года номером 366. И здесь говорится о том, что работодатель, который, значит, устанавливается, где квота, да, он должен принять трудовым договором, то есть это должно быть трудовые отношения, либо срочным трудовым договором на любое рабочее место. И если это он не выполняет, то идет часть 1, значит, статьи 5.42 Кодекс об административных правонарушениях, да, где должностное лицо влечет за собой, значит, административная ответственность и штраф влечет, да, на должностное лицо. Если он не трудоустраивает на одно рабочее место, допустим, значит, там от 3 до 5 тысяч. А если он информацию нам не предоставил, да, вот то, что я говорю, они должны ежемесячно нам предоставлять отчеты, информацию, тогда, значит, влечет также административную ответственность на основании 19.7 также статьи Кодекса об административных правонарушениях, и там влечет от 300 до 500 рублей. То есть... Но это только недавно закон принят, поэтому он еще как бы еще не оштрафовали никого, да? Нет, или уже штрафуете? Нет. Ранее он, значит, данный закон гласил, значит, вот это в соответствии закона, вот федерального закона о социальной защите инвалидов было, да, и там было сказано создание и выделение рабочих мест. Поэтому очень много было вакансий, тех, которые у нас, допустим, пылились на полках в базе данных. Да? То есть они говорили, вот мы создали квотное рабочее место для инвалида, и хоть в космос лети. Там такие требования, да, и выставляли с работодателем. Конечно, из числа вот тех, которые у нас состоят на учете и хотят трудоустройства, мы не могли никого подобрать вот данные рабочие места. И естественно, а работодатель-то он создал и выделил рабочее место по квотному рабочее место. И вот только с 1 сентября вот вступило в силу, что он обязан, теперь выполнено считается, не только создал и выделил рабочее место, а он должен трудоустроить. То есть должно быть это трудовые отношения, заключить трудовой договор, либо срочный трудовой договор. Только тогда считается квота выполненной. Ну вот с этими 32 предприятиями будете сейчас работать. Да. У нас будет семинар, да, вот как раз в этом месяце те, которые не выполняют, либо частично выполняют квоту, и мы будем работать за тем, чтобы они также и 100% выполнены данные квоты. Ну, это как бы плюс же, да? Плюс это влияние, рычаг влияния. Вот недавно прошла ярмарка вакансий, да, для инвалидов. Вот результаты какие? Вот 19 сентября, как раз вот в рамках Дальневосточного форума «Вызов времени» мы провели ярмарку вакансий. На этой ярмарке вакансий, там, значит, 2 ярмарки было, самозанятости и ярмарка вакансий. И вот пришли, посмотрели где-то 200 человек, да, к нам участвовали где-то около 80 человек, граждан с инвалидностью, и на углубленное собеседование пригласили из них 30 человек. Из 30 человек к работодателям попали только 13 человек. К сожалению. Остальные, может быть, по каким-то причинам они не подошли к работодателям, да, и на собеседовании не прошли. И результаты опять такие, значит, вот на сегодня 6 человек работают в этих предприятиях, которые вот и устроились, и на сегодня, конечно же, нашли себе работу. Это 6 человек, остальные 7 человек опять-таки отказались, ну, по разным причинам. У кого-то по состоянию здоровья, кто-то у него срочные дела в УЛУС, надо было уходить, да, у кого-то не устраивал график, условия работы, но есть результат, то, что, значит, на сегодня 6 граждан с инвалидностью на сегодня работают благодаря этой ярмарке вакансий. Ну вот еще по
профобучению, да, может, поговорим. Вот как через центры занятости можно пройти профессиональное обучение, переобучение? Так, ну, на текущее вот по состоянию на сегодняшний день у нас обучилось 15 граждан с инвалидностью, да. То есть, ну, курсы это у нас повышение квалификации. То есть оно разделяется на 3 программы, да, 3 основные программы обучения. Это профподготовка, это повышение квалификации, это профессиональная подготовка. То есть в этом году мы направили на обучение оператора ВМ. В этом году также у нас вот недавно буквально приступили к обучению сувенирное дело, изготовление изделий из бересты, операторы котельные и так далее. Да, вот такое обучение. Сейчас еще также есть возможность, очень хорошая возможность пройти обучение по федеральной программе. Это содействие занятости, национальный проект «Демография». То есть гражданин самостоятельно через тот же портал «Работа в России» может подать заявку свою, да? При этом, конечно, изучив образовательные программы. На сегодняшний день представленных образовательных программ их свыше 900. Да? Но мы продолжим наш разговор через 2 минуты. Сейчас перервемся на рекламу. Дорогие друзья, мы продолжаем наш прямой эфир в программе «Якутск сегодня». Тема разговора трудоустройства людей с инвалидностью, проблемы, с какими проблемами сталкиваются Центр занятости населения. Екатерина Анатольевна, вот продолжите, да, вы говорили о профпереобучении. Да, я вот как раз остановилась на программе, вот федеральной программе, да, национальный проект «Демографии», то есть на этом же портале «Работа в России», где граждане могут подать заявление, да, чтобы зарегистрироваться в качестве безработного. Также есть возможность оставить заявку, то есть изучить образовательную программу, посмотреть, чему она обучает, да, соответственно, и уже можно... Да, подойдет или не подойдет. Подойдет или не подойдет. Но для этого у нас есть профконсультанты, да, то есть у нас в отделе 4 психолога, которые могут консультировать. Также, ну, учитывая, конечно же, индивидуальную программу реабилитации инвалидов, потому что там всегда указывается, да, то есть что может выполнять на сегодняшний день человек, что ему не рекомендуется, противопоказания. Так, ну, по нацпроекту там есть определенные категории, которые могут подать заявку, то есть это женщины не занятые, которые воспитывают детей дошкольного возраста, есть женщины, которые сидят в отпуске по уходу за ребенком до 3 лет, да, граждане 50+ возраста, предпенсионного возраста, безработные граждане, также молодежь до 35 лет, у которых есть тоже также подкатегории, которые не имеют образования среднепрофессионального и высшего, да, которые после прохождения, получения диплома не трудоустроились в течение 4 месяцев и так далее. То есть гражданину, конечно, такая возможность есть. Есть также госпрограмма, то есть гражданин, который обращается в Центр занятости, если нет возможности, допустим, трудоустройства по состоянию здоровья, да, они могут пройти данную услугу. То есть помимо профессионального обучения предоставляются услуги еще профориентации, то есть гражданин, который приходит в наш отдел, да, он обязательно проходит профориентацию, то есть это тестирование, это консультация профконсультанта, естественно, учитывается, вот как я ранее говорила, состояние здоровья, может он или не может обучаться на этих курсах, да, потому что есть такие профессии, которые обязательно перед прохождением нужно пройти медосмотр. То есть медосмотр, он уже говорит о том, что получает ли он допуск к этой профессии или нет. И также есть услуги социальной адаптации, да, то есть если гражданин затрудняется в поиске работы, это составление резюме, да, сейчас каждый работодатель, он запрашивает резюме, и, соответственно, есть консультация, либо составление. Если гражданин не владеет, да, вот, персональным компьютером, не умеет составлять, соответственно, мы ему помогаем. И есть услуга психологической поддержки, да. То есть это, наверное, самая сложная услуга, когда гражданин обращается
в основном, Тем более людям ну, с чаще, да, инвалидностью дома чаще. сидит в 4 стенах и потом Да-да-да. выходит в коллектив. Чаще данная услуга, она предоставляется в индивидуальном порядке. То есть две услуги: социальная адаптация, психологическая поддержка, они человек может выбрать, да, либо Консультация групповом, юриста, да? либо в индивидуальном порядке он может предоставлять. То есть ему назначается время, да, он подходит и, соответственно, работает уже с психологом для, ну, снятия напряжения того же самого, да. То есть человек, он, когда обращается, есть длительные люди, которые не работают, да, то есть это проблема именно неуверенности, да, то есть как, с чего начать и какой первый шаг для того, чтобы пойти к работодателю. Даже бывали такие случаи, когда от того, что долго человек не работал, он приходит в отдел кадров, он не заходит, может не заходить, да, то есть он стоит возле дверей, вот эта вот неуверенность, она его разворачивает и направляет обратно домой. В таком плане. Ивана Дмитриевна, вот расскажите о мероприятиях по трудоустройству. Какие мероприятия реализуются в городе? Я бы хотела остановиться на таких мероприятиях, как содействие трудоустройству незанятых инвалидов на оборудованные и оснащенные рабочие места, организация сопровождения инвалидов молодого возраста при трудоустройстве, организация временного трудоустройства безработных граждан, испытывающих трудности в поиске работы, и содействие трудоустройства инвалидов в рамках муниципальной программы социальной поддержки и содействия занятости населения города Якутска на 2020-2024 годы. По первому мероприятию целью предоставления субсидий является финансовое обеспечение затрат юридических лиц, кроме государственных, муниципальных учреждений, индивидуальных предпринимателей, на трудоустройство незанятых инвалидов в рамках реализации госпрограммы Республики Саха-Якутия «Содействие занятости населения Республики Саха-Якутия». То есть по данной программе работодатели создают рабочее место для трудоустройства инвалидов. В этом году по городу Якутску нам выделено 480 тысяч рублей. Отбор прошли 2 предпринимателя у нас. Это Лиханова Вера Петровна на одно рабочее место и предприниматель Макарова Любовь Эдуардовна, они на 3 рабочих места. Вера Петровна оснащает рабочее место для производства, изготовления сладкой пастилы. Она приняла на работу разнорабочего. Чтобы этот инвалид разнорабочий трудоустроился, она подготовила рабочее место, то есть на эту субсидию она приобрела индукционную плиту, автоклав и стол производственный. Макарова Любовь Эдуардовна, предприниматель, она оснащает рабочее место на 3 инвалидов. Это у нас пекари были трудоустроены. Оборудование она приобрела для производства. Это тестомес, шкаф шоковой заморозки, световое сигнальное оповещение и термоупаковщик. Далее по второму мероприятию, это у нас организация сопровождения инвалидов молодого возраста при трудоустройстве. По данной программе предоставляется субсидия также юридическим лицам, не являющимся государственным и муниципальным учреждением, индивидуальным предпринимателям на организацию сопровождения инвалидов. В этом году нам было выделено всего 1 миллион 50 тысяч рублей на трудоустройство 6 граждан. Им определяется заработная плата в размере МРОД, который составлял около 40 тысяч рублей на одного работника в период на 4 месяца. Далее по данной программе еще дополнительно наставнику доплата идет в виде материальной поддержки в сумме около 4 тысяч рублей. То есть вот работодатель принимает на работу этих людей, а зарплату ему выплачивает Центр занятости. Да. Выступает в течение 4 месяцев, а дальше? Дальше своими силами работодателя трудоустраивается. Далее у нас программа еще есть испытывающие трудности в поиске работы трудоустройства. По данной программе Центром занятости предусматривается оказание единовременной материальной поддержки при трудоустройстве граждан, испытывающих трудности в поиске работы, на временное трудоустройство. В этом году у нас трудоустроен 1 граждан с инвалидностью, и к заработной плате ему доплата пошла как материальная помощь в размере более 9 тысяч рублей.
Далее еще у нас есть программа содействия трудоустройства инвалидов по муниципальной программе города Якутска. И в этом году из средств окружной администрации города Якутска выделено в размере 1 971 400 рублей. То есть на предоставление финансового обеспечения расходов по заработной плате на трудоустройстве 11 инвалидов. Был объявлен отбор. Межведомственная комиссия утвердила из 4 заявленных работодателей 2 работодателей. Это у нас общество с ограниченной ответственностью «Долун» и общество с ограниченной ответственностью «Тобол». Долун приняли на работу 5 граждан, а Тобол 6 граждан. Они у нас работают в качестве разнорабочего, аналитика, закройщика, швеи, вышивальщицы, курьера, редактора, печатника, верстальщика и переплетчика. Данные граждане тоже принимаются на работу сроком не более 4 месяцев, и на сегодня они все активно работают. Ну, это значит 4 месяца вот только как бы на время адаптации, да? Да, на время, да. Чтобы он не так, что 4 месяца заплатил, потом может он уволить их. Ну, они проходят трудовую адаптацию, да, и потом уже, когда уже в течение 4 месяцев все эти инвалиды уже научатся работать, и уже работодатель на своих, ну, на постоянную работу, как правило, значит, вот, принимает. На работу. Поэтому вот эти вот программы, они тоже помогают пройти адаптацию, да, трудовую и найти вот постоянное место работы. Ну и у нас 2 минуты, да, планы, перспективы. Вот какие у вас планы, перспективы вот в этом направлении по трудоустройству инвалидов? Немножко мы сказали, да, о планах. Это вот в октябре месяце мы в обязательном порядке должны провести семинар для наших работодателей, которые не исполняют закон о квотировании рабочих мест, и с ними вот работать. Каждый четверг мы их будем, значит, приглашать, чтобы... Вот у нас в четверг есть День работодателя. Мы в эти дни проводим ярмарки, собеседования, да, с работодателями, также открытые отборы, открытые такие собеседования, разные мероприятия, гарантированное трудоустройство, экспресс-трудоустройство, да. Вот эти мероприятия, пользуясь те работодатели, которые на сегодня хотят трудоустроить и заполнить эти квотированные рабочие места, мы их приглашаем, да. У нас на сегодня состоят на учете 142 инвалида, есть вот 27% это с высшим образованием, 37% со средним специальным образованием, да, и у нас также 36% это которые не имеют никакого образования. Поэтому все равно есть и бухгалтеры, и юристы, и специалисты, и пекари, и повары, и так далее. Это, поэтому, значит, они могут найти себе подходящего кандидата. И в рамках декады мы будем проводить, конечно, разные мероприятия, как раз, значит, Спасибо. Я благодарю вас за участие в нашем эфире. Ну, время передачи нашей подошло к концу. Дорогие друзья, на этом наша программа завершена. Мы прощаемся с вами. Желаем вам всего самого доброго.